Привет! Очень рада вас видеть на первом бесплатном уроке из моего большого курса по вкусной выпечке. Меня зовут Ольга Патракова, и я кондитер и преподаватель школы «Тортики от Одри». С 2010 года я делаю торты на заказ. Сначала я их делала дома, потом открыла уже кондитерскую. С 2012 года я преподаю. У меня уже обучилось более 10 тысяч учеников по всему миру. Они делают торты на заказ, делают торты для себя и делают торты для своих родных и близких. Если вам интересно узнать поподробнее обо мне, о курсах или о моей школе, то переходим по ссылке ниже и смотрим. Я рекомендую приготовить этот торт обязательно и отправить мне его на проверку. Также под этим видео есть ссылка на специальную тему, в которую можно выложить свои вопросы, можно выложить свои фотографии. Я все посмотрю и отвечу на любой вопрос, который у вас возникнет. Очень рекомендую сделать это, не откладывая, примерно в течение ближайшей недели. Также под этим видео вы найдете подробные инструкции по приготовлению, четкий рецепт в граммах и полностью все инструкции. Рекомендую досмотреть этот рецепт до самого конца, потому что в конце вас ждет подарок. Также еще раз напоминаю, что готовый торт вы можете прислать мне по ссылке ниже, чтобы я посмотрела и оценила, правильно ли вы его сделали. Ну что, начинаем? Так, ну что, дорогие мои, приступаем наконец к готовке. Начинаем мы с вами, как ни странно, с того, что первое мы должны включить плиту. Мы должны проверить, чтобы на ней было 170 градусов. Если вы не знаете, сколько у вас градусов, то можно воспользоваться дополнительным термометром. Выглядит он как будильничек. Ставим его в духовку и проверяем, сколько же там градусов по правде. Следующее, что надо сделать, это подготовить формы. У меня две формы по 16 сантиметров. Если у вас двух форм нет, а я рекомендую все-таки вместе их печь, то мы берем тогда одну форму на 20 сантиметров, он будет достаточно высокий, или одну форму на 24 сантиметра, он будет такой низенький, тогда тортик у нас получится. В таких формах, это разъемные формы с дном, видно? Очень удобно прокладывать вовниз бумажку. Для этого мы берем с вами пергамент любой, абсолютно любого качества, отрезаем по размеру донышко. Мне это надо сделать 2 раза. Кладем на донышко, сверху прижимаем формой и закрываем. И у нас полностью заклеенный низ получается. Бока при этом у формы не обрабатывают. Делаем также вторую. Если вам мешается лишняя бумага, то бумагу можно обрезать. Делать это достаточно просто. Взяли ножницы и обрезали. Красота! Итак, подготовили формы. Если же у вас форма не разъемная, то готовить ее чуть-чуть сложнее. Для этого мы с вами берем форму. Вот она неразъемная такая, ну или типа того. Да? Берем любое масло. У меня растительное масло, обычное подсолнечное, и у меня спрей. Можно взять кусочек сливочного масла, это не принципиально. Хорошо забрызгиваем или замазываем внутри. Как следует прямо. Кладем туда 1 столовую ложку муки, обычной пшеничной муки. И как следует распределяем муку, чтобы она хорошенечко прилипла по всем бокам, ко всем полностью бокам. Вот. Получается у нас остатки убираем. И получается у нас с вами форма, на которой есть, это называется французская рубашка, слой масла и слой муки.
Готовим форму так. Ну что, продолжаем. Чуть-чуть освободим место и начнем уже, приступаем к готовке. Начинаем мы с вами с бисквита. Вы знаете, что бисквит в жизни существует не один единственный, бывает более легкий, более воздушный, более такой как бы сочный, плотный, да, они различаются по составу, по ингредиентам. Мы готовим более такой, я бы сказала, сочный, очень шоколадный бисквит. Для него нужно довольно много ингредиентов, и все ингредиенты нужно взвесить на весах. Я уверена, что весы у вас есть, и вы с этим справитесь. Начинаем мы с того, что будем варить кофе. Для этого мы берем воду, берем 1 чайную ложку кофе сверху, ставим на плиту и доводим до кипения. Итак, ставим на плиту и доводим до кипения. Вы видите, что по краям уже у нас закипает. Для этого кофе подойдет любой сорт кофе, который надо варить или заваривать в кружке. По правде, кофе долго не варят, ему дает дойти до кипения и дать настояться. Для нашего рецепта нам не нужно долго настаивать. Берем кофе через сито. Выливаем в большой ковшик. Добавляем молоко. Еще раз доводим до кипения. Вы видите, что у меня попали небольшие совсем кусочки кофе, небольшое количество. Это нормально, это нам не помешает. Итак, вот у нас практически кипит. Мы берем какао. И размешиваем, заваривая какао как следует. Нам надо, чтобы не осталось совсем сухих кусочков. И размешиваем как следует, потому что нам надо, чтобы не осталось вообще сухих кусочков. Хочу здесь обратить ваше внимание на качество какао. Так как какао и дает нам основной шоколадный вкус в этом бисквите, то надо использовать самый наилучший какао, который вы сможете найти. Лучше всего дойдите до кондитерского магазина, любого, который есть у вас в городе, и купите итальянский какао, или бельгийский какао, или какао-барри. Это Калибаут, Ирка или какао-барри. Это самые лучшие какао, которые продаются. Они продаются на развес, скорее всего, вам продадут и 50, и 100 грамм. Вот. И в крайнем совсем случае подойдет из покупных золотой ярлык. Но это совсем прям крайний случай. Получилась довольно густая масса. Нам надо дать ей остыть ориентировочно до температуры, ну, чуть выше, чем комнатная, 30-40 градусов, так, тепленькая. Так, ну что, отставляем в сторону, даем остывать. Итак, дальше мы смешиваем сухие ингредиенты. Для этого мы берем большую миску, берем муку обычную. Я использую обычная сокольническая пшеничная мука, высший сорт. Она мне больше всего нравится, и меньше нравится макфа. Но я ее тоже иногда использую, если нет той в продаже. Все равно муку надо обязательно просеять. Для этого берем сито, берем муку. Она у меня уже взвешена, нужное количество. И просеиваем. Мне конкретно нравится разрыхлитель Доктор Эдгар. Другие разрыхлители мне не нравятся. Я использую только его. Но, судя по моему опыту, ну вот он как-то лучше работает, лучше поднимается, более стабильное качество. Вы используете такой, какой можете найти. 10 грамм, здесь пакетик ровно 10 грамм. Также нам для вкуса понадобится щепотка соли и щепотка ванилина. Ну, про соль я не буду говорить. Тут, в принципе, понятно, соль у всех, ну, примерно более-менее одинаковая. Лучше использовать выпечку мелкую соль, поваренную белого цвета. А вот по ванилину скажу. Важный момент.
Я, когда говорю слово ванилин, я имею в виду именно ванилин. Не ванильный сахар, не ванильную эссенцию, именно ванилин. Это концентрированный белый порошок, он прямо как порошок. Также, если вы используете, например, ванильную эссенцию это темная жидкость, то мы ее будем добавлять уже в жидкие ингредиенты, в сухие ее не добавляют. И мы с вами возьмем ее, ну, наверное, чайная ложка, это 5 грамм. Так, ванилина прям тоже совсем небольшое количество, это, ну вот, наверное, 1/5 чайной ложки. Дальше нам надо с вами перемешать эти компоненты. Перемешиваем их отдельно в миске. Мне удобно делать это ручным венчиком, вы делаете любым другим методом. И дальше приступаем уже к взбиванию. Ну что, дальше мы приступаем к взбиванию. Мы с вами взяли миску от миксера, и сначала мы с вами взбиваем масло. Оно должно быть очень-очень-очень мягкое, сливочное. И оно должно быть любой жирности. 72, 82, любой жирности подойдет. Добавляем мягкое масло, добавляем сахар. И миксером перемешиваем. Я беру венчик, им будет это делать удобнее. На небольшой скорости сначала знакомим ингредиенты, и потом уже на более большой скорости чуть-чуть повышаем скорость, чуть-чуть взбиваем. Посмотрите, пожалуйста, до какого вы должны взбивать. И примерно на этом этапе добавляем яйца. Яйца 2 штуки. По весу примерно 100 грамм они у меня получились. Это С1. Чуть-чуть снижаю скорость. Перемешиваю. И хочу обратить ваше внимание. Яйца с маслом не очень любят дружить и перемешиваться. И поэтому нам в любом случае вручную нужно будет помочь и собрать со стенок. Вот примерно так. И дальше взбиваем до победного конца. Здесь надо прямо очень хорошо взбить. По виду это будет напоминать просто масло взбитое. Такое ощущение, что яйца у вас прям пропадают. Так, смотрите. Видите, ощущение такое, что у нас исчезли яйца и осталось только масло. И я вот вижу неровность от сахара. Вот надо до такого состояния и взбить. Это нормально. Ну что, мы взбили как следует масло, сахар и яйца. И теперь нам надо добавить в миксер наши сухие ингредиенты и остывшее какао. На этом этапе очень часто авторы рецептов начинают ставить какие-то специальные условия, а именно начать обязательно сухими ингредиентами, закончить обязательно мокрыми ингредиентами в 3, в 4, в 5, в 10 раз или еще какие-то такие сложности. По правде же, как вы будете добавлять, это не имеет полностью значения никакого. Потому что самый опасный здесь ингредиент – это разрыхлитель, потому что он начинает свою работу, как только встречается с жидкостью, даже при комнатной температуре. Вот. И поэтому чем быстрее вы это сделаете, тем больше вероятность, что у вас все хорошо поднимется. Главное – скорость. Чем вы начинаете, чем вы заканчиваете, не имеет никакого значения. Можете добавлять даже вместе одновременно. Ну что, поехали, будем добавлять. Добавляю сначала какао-смесь. Я не дожидаюсь, когда она хорошо перемешается, и сразу же добавляю сухие ингредиенты. И даю этой смеси хорошо перемешаться, но не затягиваю. Так, ну что, не зависаем на этом моменте, иначе у нас разрыхлитель уже начнет работу. Как только оно более-менее перемешалось, быстренько, да, я бы посоветовала домешать даже вручную, если стенки не очень хорошо промешиваются миксером. И как можно быстрее идем в духовку. Распределяем на 2 формы или на одну, если вы в одной печете.
Духовка наша уже к этому времени нагрелась. И ставим скорее печься. Ну что, распределяем теперь тесто на две формы. Подготовили формы заранее. Тесто делим на две половинки на весах или же вручную, если у вас хороший глазомер. Распределяем на две части и немножко разравниваем вверх. Так, разровняли вверх. Также можно немножко постучать или покрутить форму, чтобы они были более ровные. Вот. Более ровные. Ну, вроде так получилось. Все, вроде бы все хорошо. Ну что, идем в духовку. Ну что, печем. Теперь температура 170 градусов, а ориентировочно 30-40 минут. Почему я говорю ориентировочно? Потому что, по правде, неизвестно, как печет ваша духовка. Вы знаете, что все духовки пекут немножко по-разному. Где-то вы быстрее достаете, где-то вы медленнее достаете. Обычно вы знаете, когда у вас все-таки отклоняется рецепт от того, что написано. Вот. Поэтому в идеале бы, конечно, откалибровать духовку, что я рассказываю на своих других мастер-классах. Но если нет, то просто ориентируйтесь на внутреннее свое чутье. Когда оно испеклось, у вас палочка достается деревянная, сухая, и я бы сказала, на вид и на запах заметно, что оно готово. Так, важные моменты по бисквиту. Что важно, что может пойти не так и на что обращать внимание. Итак, первое. Берем хорошие ингредиенты. Хороший какао, хорошее масло. Второе. Четко взвешиваем все на весах. Это принципиально важно. Все взвешиваем на весах. Если у вас, например, какие-то жидкие продукты, вот, то их тоже взвешивайте на весах. По сути, 100 мл молока и 100 грамм молока, разница примерно граммов 2. То есть взвешиваем на весах, не пользуемся мерными чашками, ложками, все на весах. Дальше. Соблюдайте технологию. Если у вас в рецепте, вот у нас в рецепте есть разрыхлитель, мы не тормозим, работаем быстро, потому что разрыхлитель даже при комнатной температуре начинает работать. И если вы будете перемешивать тесто для какой-то там однородности, супер гладкости или еще чего-то, помните, что у всех бисквитов разная консистенция теста. Одна из проблем русского языка, что у нас отсутствуют слова для обозначения консистенции. У нас есть жидкий, густой, а все остальные состояния мы сравниваем с как сметана, как тесто на блины, как жидкая сметана, как тесто на оладьи и так далее. Вот, поэтому тесто не должно быть гладкое, оно не должно быть по ощущению однородное какое-то там совсем. Дальше четко выдерживаем температуру выпечки. В домашних условиях, когда мы печем в форме, наша выпечка занимает там 30-40 и больше, может быть, минут. Вы сами знаете, как врет ваша духовка. Все духовки врут. Если вы всегда, например, печете дольше, я бы рекомендовала прибавить температуру на 5-10 градусов и посмотреть, что будет. Если вы всегда печете меньше или ваша духовка, например, сверху сильно жарит, то, скорее всего, или вы не догреваете духовку, то есть вы включили и сразу ставите, или же у вас сложности, ваша духовка в принципе печет сильнее, чем вы ставите температуру. Вы ставите 150, а она, например, печет 170 или 180 или 200, такие тоже бывают ситуации. В идеале, конечно, если вас прямо вы чувствуете, что прет на выпечку, вы должны откалибровать свою духовку, вы должны замерить несколько вещей. Первое, насколько она отклоняется от той температуры, которую вы поставили. То есть вы ставите 170, сколько же там по правде. И второе, через сколько она нагревается, потому что это тоже цифра, она вообще разная для всех. И в домашних условиях, да, выпечка занимает достаточно длительный процесс. Вот. Дальше в своих уроках я рассказываю, как это время сократить до 10 минут на весь торт. То есть это возможно сэкономить и на электричестве, сэкономить на времени, в дальнейшем на рабочей силе, если будет на вас кто-то работать, и печь торт за 10-15 минут. Если вы сомневаетесь по поводу того, что у вас что-то допеклось, лучше чуть-чуть перепеките. Вот я сейчас даю этот совет и стою и думаю, что
Ведь во всем нужна мера. Главное, чтобы не сгорело. Ну, сохраняйте благоразумие. Когда достаете из духовки, не оставляем в духовке остывать. Когда достаете из духовки, у вас должно остыть при комнатной температуре, не в духовке, там пересохнет абсолютно точно, и потом будет у вас сухарик вместо бисквитика. Мы с вами выдерживаем в холодильнике и соблюдаем технологию для того, чтобы у нас была красивая форма, красивый внешний вид, хорошие фотографии. По бисквиту все. Ну что? Пока наш бисквит печется, мы с вами приготовим крем. Традиционный шоколадный крем, у которого есть тоже традиционное волшебное название, называется он ганаш. Это шоколад, разбавленный любой абсолютно жидкостью. Во Франции это делают и с вином, и с ягодным пюре, и с молоком, и водой. У нас же в России почему-то традиционно делают со сливками. Мы сделаем с вами ароматизированные сливки, добавим туда палочку корицы, чтобы был более яркий, насыщенный вкус. Итак, взяли сливки, положили туда палочку, поставили на плиту и доводим до кипения. Методик приготовления ганаша достаточно много. У нас с вами сейчас классическая методика. Это мы доводим до кипения сливки и выливаем в мелко поломанный шоколад. У меня шоколад профессиональный, уже маленькими капельками. Если же у вас шоколад обычный, его надо порубить ножиком или порезать на маленькие кусочки, ориентировочно где-то полсантиметра на полсантиметра и меньше. Не крупный. Ну что, начинает кипеть. Можно дать настояться. Часик-другой, потом снова подогреть можно для особо таких, ну как бы изощренных натур. И аккуратно выливаем в шоколад. Чем хорошо еще такой способ приготовления? Тем, что вам ничего практически делать не надо. Вылили, подождали, когда от тепла сливок шоколад растворится, и перемешали, и все. Перемешиваем до тех пор, пока полностью все сливки с шоколадом не объединятся в единую, гладкую, красивую массу. Вот до такого состояния. Когда все перемешали, надо дать остыть примерно часа 3-4 ганашу, чтобы вот он схватился. Сейчас он довольно жидкий еще. Но я думаю, к тому времени как раз у нас уже и бисквит испечется, и тоже остынет. Ну все, ждем. Мне кажется, как будто они немножко уже готовы. Я потыкаю их палочкой. Вы знаете, да, еще минут 5 и уже можно доставать. Угу, практически нет жидкого. И она практически сухая, прям парочка крошек. Это значит вот буквально 2 минутки еще. Ну 5, ладно, 5. Так, ну что, время вышло. Достаем. Они совсем горячие. Уже отошли немножко по краю. Хорошо очень выглядят. Прямо хорошо. И при этом очень-очень-очень мягкая. Надо дать остыть до комнатной температуры. Это где-то часик-два. И потом поставить в холодильничек еще тоже чуть-чуть, хотя бы на часик-два. Лучше на 4, 5, 6. Тогда он будет более плотный. Лучше будет впитывать крем. И лучше будет держать форму. Легче будет делать и обмазку, и более ровный торт. Так, ну что? Дорогие мои, у нас прошло примерно 3 часа. Вы можете, в принципе, оставить и бисквит, и наш ганаш, наш крем на более долгий срок. То есть можно делать это и через 5, и через 10 часов. Вот. Следующий этап. Наш остывший ганаш надо взбить. Для этого берем миксер, берем ганаш и будем взбивать сейчас. Делается это для того, чтобы он стал более воздушный. Так он похож пока на сгущенку ориентировочно по виду, чтобы он стал более воздушный. Благодаря этому он станет и вкуснее, он станет больше, его станет. Вот, его будет легче наносить. Итак.
Сначала взбиваем на небольшой скорости, а потом прибавляем потихонечку. При взбивании он достаточно сильно светлеет, становится прям такого нежного кремового цвета. И ориентировочно, если у вас стационарный миксер, вам взбивать минуты 2. Если у вас ручной миксер, который вы в руках держите, где-то минут 5 надо будет повзбивать. По виду вы прямо увидите, он начнет быть более пышный станет, я вам сейчас покажу. И посветлеет раза в 2 ориентировочно. Если вы используете, кстати, темный шоколад, то он у вас тоже посветлеет, но не так сильно. Ну вот примерно до такого состояния. Ну вот смотрите, примерно до такого состояния он прямо намного светлее стал, ну, если сравнивать с тем, что было. Я вам буду показывать, как наносить его с помощью мешка и как наносить его просто обычной ложкой. Поэтому половину я положу сейчас в мешок, а половину оставлю. Чтобы положить правильно в кондитерский мешок, мы должны с вами его взять, примерно половинку у него загнуть. Можно держать его рукой, имитируя как бы верхнюю поверхность, ну, предположим, емкости стакана. А можно поставить его прямо в стакан, чтобы здесь был настоящий стакан вверху. И тогда туда уже накладывать крем. Берем крем, кладем в мешок и аккуратно, а большой палец счищаем. Выворачиваем. И таким образом, что мы с вами видим? Что наш верхний край абсолютно чистый. И когда вы будете дальше работать с мешком, вы не запачкаетесь, руки не запачкаются. Так намного удобнее. Пока отставляем и готовимся уже к сборке торта. Хочу рассказать, что важно при приготовлении крема, который мы сегодня делаем. Называется он у нас с вами ганаш. Разновидностей ганаша много. И как любая работа с шоколадом, это всегда опасная вещь. Потому что шоколад очень не любит температуру. И важны 2 момента. Вы должны соблюдать пропорцию ганаша, раз. И второй, температурный режим. Для каждого шоколада отдельно 2. Ниже в рецепте я вам даю 3 вида шоколада. К каждому из них у вас будет разное количество сливок. И к каждому из них у вас будет разная температура. Пожалуйста, обратите на это особое внимание. Потому что если вы испортите шоколад, это, дорого. Понимаете? Это дорого. Дальше что еще? Перед взбиванием обязательно ганаш должен остыть при комнатной температуре. И если вы чувствуете, что он все-таки медленно остывает, можно его убрать в холодильник. В холодильнике опасно ставить с темным шоколадом ганаш, потому что он может схватиться в твердое. Я бы на темном шоколаде оставляла при комнатной температуре, молочный и белый можно убирать в холодильник. И только после этого мы его взбиваем. Если вы, например, хотите его как-то подкрасить, красим мы обычными гелевыми красителями, небольшое совсем количество. И помним, что темный красится в черный, коричневый красится в более темно-коричневый, и только белый шоколад красится в какие-то другие цвета. Вооружаемся 2 ножами. Следующий этап – это мы должны подготовить бисквит. А именно, он у нас уже испекся, он уже у нас остыл до комнатной температуры, он уже полежал в холодильничке. И дальше надо его разрезать, достать из формы и разрезать вдоль. Ни в коем случае не открывайте сразу форму и не пытайтесь ее как-то там достать, сразу освободить и так далее. Потому что бисквит – это нежное такое существо. И если он у вас где-то немножко к форме прилип, да, он у вас в этом месте порвется, оторвется кусок или еще что-то произойдет. Поэтому берем нож и аккуратненько по краю
проходимся, чтобы точно у нас от формы бисквит там внутри отделился. И, пожалуйста, не делайте вот так вот, потому что вы можете нечаянно залезть в бисквит, и будет там дырка тогда. Вот, аккуратно всовываем нож ровно по краю и вдоль ведем аккуратненько, с таким волшебным звуком. Вроде бы все. Теперь открываем и из стороны в сторону аккуратно поднимаем волшебство. Дальше. Нам надо разрезать вдоль. И для этого существует много разных методов. Один из них – это струна. Наверное, самый неудобный для этого инструмент. Для плотных бисквитов он не подходит вообще. Если в бисквите есть вкрапления орехов, кураги, там бывают, вы знаете, бисквиты с морковкой, со свеклой, с разными другими дополнениями, тоже не возьмет. И когда я смотрела в свое время, когда еще там в 2010 году училась только делать торты, вот, мне казалось, что надо поставить и вот так протянуть, и все типа разрежется. По правде ничего подобного. Надо поставить и прямо пилить. При этом у вас ножки должны скользить ровно по столу, не поднимаясь, иначе ваш срез будет неровный. Также у вас в комплекте всегда 2 струны. Это не для того, чтобы вы сразу 2 разрезали, это практически нереально, а для того, чтобы одна была запасная. Ее можно снять и положить вообще отдельно в ящичек до лучших времен. Очень неудобно мне ей пользоваться, и поэтому, скорее всего, и вы тоже будете пользоваться ножом. Для этого берем бисквит, отделяем бумажку. Прошу обратить внимание, что с той стороны у нас бисквит ровный, с этой стороны бисквит, это верхняя его часть, тут корочка. Если у меня, вот, например, бисквит печется идеально ровно, у вас может быть небольшое возвышение, зависит от печки, от температуры, но вообще это значит, что вы, как бы не до конца соблюли температурный режим, то есть не вы лично, а ваша духовка что-то где-то немножко вам врет. Вот. И эта корочка, несмотря на то, что сейчас она довольно грубая, под кремом и из-за крема размякнет и будет тоже мягкой. Поэтому я не рекомендую ее срезать. Дальше. Примерно смотрим половину бисквита и надрезаем аккуратненько, делаем надрез. Если тяжело делать надрез ровно, то можно положить небольшой предмет, опереться на него и по нему тогда отрезать. Вот мне маленьким мне удобнее. Самое главное здесь что? Нож держать параллельно поверхности, ни вверх, ни вниз, никаких таких вот ухищрений. И постепенно, по кругу, в тот же самый разрез упираясь. А вам сейчас должно быть видно, наверное. У меня кончик и основание торчат одинаково. Вот и это торчит. Я как бы пилю, получается. Допиливаем до конца, постоянно крутя. Небольшие крошки все-таки есть, но вот мы его разрезали. И так сделаем второй. Ну что, бисквиты готовы, приступаем к сборке. Первое, что мы делаем, ищем тарелочку плоскую или подложечку покупаем, или подносик, на который будем собирать торт. Дальше берем форму, в которой мы его пекли, моем, понятно. И если у вас есть, это называется ацетатная пленка, возьмите еще ее. Сейчас я покажу, что это. Так, бисквиты наши готовы, и мы с вами берем наш крем. Раз. Форму и основание, тарелку, на которой мы будем с вами собирать торт. Дальше мы делаем следующее. Собираем такой бутерброд. Во-первых, низ торта будет у нас красивый, и верх торта будет у нас красивый. 2 плотных коржа, которые у нас были в верхушке, мы их будем собирать вовнутрь. Понятно по схеме? И также, если у вас есть ацетатная пленка, обязательно возьмите ацетатную пленку.
Итак, кладем сначала донышко, потом форму. И просовываем ацетатную пленку между формой и донышком. И дальше важный момент, не забудьте закрыть форму, потому что потом, когда мы ее будем открывать, нам нужно будет это свободное пространство для того, чтобы мы вообще торт смогли с вами освободить. Закрываем. Если у вас качается или катается бисквит по тарелке, можно туда на самое донышко маленькую капельку крема положить, чтобы он не двигался. У меня не двигается, у меня хорошо, в принципе, устойчиво стоит. Вот. Проверяем, чтобы торт лежал ровно со всех сторон. Для этого я смотрю на него сверху. Да, можно покрутить еще немножко вокруг оси, чтобы проверить, что все ровно. Так, дальше у нас с вами методов нанесения крема 2. С помощью мешка и без мешка ложка крем. Мешком выглядит это таким образом. Берем мешок, отрезаем дырочку ориентировочно 1 сантиметр. Далее сдвигаем весь крем в самый низ до начала. Сдвигаем, пожалуйста, не мнем и сдвигаем, а на расправленном сдвигаем. Таким образом у вас не будет здесь остатков крема, и крема, ну, как бы выбросим как можно меньше. Так, и дальше мешок держим таким образом. Там, где закончился крем, собираем в узелок. Узелок зажимаем между большим и указательным пальцем ведущей руки. У меня ведущая рука правая. И кончик, чтобы не выскользнул, наматываем или на большой палец, или на указательный палец. При этом давим мы этой рукой. Понятно? Ну что, поехали. Итак, сначала мы с вами делаем и выдавливаем тонкую колбаску по кругу. При этом следите, чтобы колбаска ваша опиралась о самое дно. Также, вот смотрите, у меня, видите, здесь толстая колбаска вылезла, а здесь достаточно тоненькая. Почему? Потому что мне вот в эту сторону делать это неудобно. Следите за тем, чтобы она была одинаковая по толщине. И дальше по спирали заполняем внутреннее пространство. Примерно таким образом. Будут или не будут там пробелы, смотрите самостоятельно. Вот такой слой, ориентировочно 1 сантиметр крема, это очень толстый слой. Это, по правде, много крема. Я, например, такое количество крема не очень люблю, поэтому я возьму ложку и немножко разглажу еще внутри. Вот таким вот образом. Еще раз скажу, мне так делать неудобно. Почему? Мы тратим мешок. Нам неудобно, не очень видно, как оно накладывается, но этот метод гарантирует практически одинаковое нанесение по толщине полностью. Вот. Поэтому я обычно делаю другим методом, просто ложкой размазываю. Я вам сейчас покажу как. Берем следующий бисквит, укладываем его плотной стороной вниз. Аккуратненько, чтобы весь залез, роняем и подравниваем. Обращаю ваше внимание, что я это делаю не вот так пальчиками, а с обратной стороны, как бы обратной стороной тыльной пальцев. Подравниваем, чтобы он ровно. И дальше мы с вами начинаем работу ложкой. Для этого, вообще, чем мне еще это удобно? Можно взять общую массу крема, разделить на нужное количество частей. Например, у меня 4 коржа, это значит будет 3 прослойки. На 3 части разделить и каждую часть уже размазывать. Итак, для этого мы берем с вами нужное количество крема. И аккуратно размазываем его в стороны, как бы раздвигая крем в стороны до самых-самых-самых краев. Здесь я рекомендую двигать форму, потому что не во все стороны удобно ложкой работать. Вот таким образом мне нравится больше. Выбираем тот метод, который вам удобнее, и продолжаем. Нам надо с вами уложить еще один плотный коржик, тоже плотным вовнутрь.
выложить еще крема. И закрыть напоследок красивым бисквитом ровной стороной кверху. Это будет наш с вами верх. Аккуратненько проверяем, чтобы он полностью туда прилег. Вот. И в таком виде ставим в холодильник ориентировочно, чтобы он устоялся, хорошо пропитался весь. Ставим в холодильник ориентировочно где-то на 4-6 часов. Можно дольше, но это не обязательно. Какие здесь важные моменты? Я рекомендую собирать торт ровно в форму, потому что это гарантирует вам хорошую геометрию. У вас торт будет абсолютно точно с ровными краями. Они не разойдутся так или так. У вас торт не разлезется на одну сторону, не перекосится. Он будет абсолютно идеально ровный. Дальше. Вам очень удобно намазывать крем, потому что вы ровно до стеночки его намазываете. Будь то вы с помощью мешка делаете или ложкой. Одинаково. У вас не вылезет крем, не долезет. То есть он будет ровно до краев. Дальше вы абсолютно точно можете проконтролировать, чтобы верхняя граница была ровная. Сделать это достаточно просто. Посмотреть относительно формы, правильно ли лежит, ровно ли лежит у вас верхний корж. И еще важный момент. Когда-нибудь, я уверена, вы будете делать это на заказ или для своих родных и близких. Вот. И вам важно будет примерно прогнозировать тот вес торта, который у вас получится. В этом случае каждая форма для вас будет измерительным инструментом. То есть вы точно знаете, что вот в этой форме это 16 сантиметров. Торт вот этой начинки будет весить ориентировочно килограмм 100. Ну вот у меня примерно так. Если мы добавляем сверху ягоды, то будет еще плюс 100-200 грамм, килограмм 300 или килограмм 400, если вы не очень жадные. После того, как ваш торт отстоялся, нам нужно освободить его от формы. Если у вас есть ацетатная пленка внутри, это сделать будет очень легко. Если же ее нет, чуть посложнее. Так вот, если ее нет, вам надо, помните, как мы от формы освобождали бисквит, точно так же залезть ножом и аккуратно вдоль формы прорезать. Вот. Да, внимание, какое не режем сверху вниз, режем аккуратненько вдоль, именно вдоль, сохраняя при этом упор в форму. Так, форму открываем, освобождаем и аккуратно освобождаем ацетатную пленку. Ацетатная пленка вообще-то одноразовая, ее выбрасывают. Следующий наш этап – это обмазка торта, придание ему единообразной поверхности. Это может быть кремом обмазка, но вообще только кремом, наверное, и обмазывается. Так. Следующий этап – это обмазка торта. Обмазывают традиционно всегда кремом. Обмазка состоит из двух этапов. У нас первое – это нанесение крема любым методом, сейчас расскажу каким. И второй – выравнивание этого крема. Нанесение крема у нас бывает с помощью спатулы, это такая лопатка железная, она бывает вот с уголочком, с таким, бывает вообще прямая, и размеров всяких. Вот мне нравится с уголочком, вы видите, а по форме они немножко разные. Вот. И можно еще наносить крем с помощью мешка. Ну, вы знаете, каким образом, просто выдавливаешь и крутишь, и он так вот заполняет. Я и так вам сейчас покажу. Кладем небольшое количество крема, и тут я хочу вас предостеречь, выложить сразу всю дозу. Почему? Потому что вам, когда много крема, будет тяжело его давить, и вам придется прилагать дополнительные усилия. Тяжело держать, тяжело давить. При этом, пока вы его держите, он у вас нагревается, как-то меняет свою структуру. Поэтому я рекомендую брать 2-3 ложки, вот, и потом лучше докладывать. Так по правде удобнее.
Отрезаем кончик, ориентировочно размер 1 сантиметр. Что будет от этого зависеть? Толщина нашей поверхности. Я за то, чтобы крема было поменьше, чтобы мы меньше жирного съели, но решать вам самостоятельно. Отрезаем. Сдвигаем до самого-самого начала. Дальше помним, собираем в узелок, зажимаем между большим и указательным пальцем, морковка смотрит вниз. И хвостик наматываем на большой палец. Дальше держим с одной стороны, будем давить в самый низ, да, а другой рукой крутим. Если у вас нет такого поворотного столика, вам будет немножко сложнее, вам надо будет вручную крутить тарелочку или бегать вокруг стола, ну, кому что больше нравится. Начинаем давить с самой земли, прям от самой земли. То есть первая колбаска должна лечь на землю. Прошу обратить ваше внимание, что я не работаю вот этой рукой вообще, только давлю, больше ничего не делаю. Вот. А кручу только вот это. То есть я на одном месте выдавливаю и кручу. И так мы делаем полностью, заполняем по спиральке весь тортик. Вот. Делать это довольно просто, быстро. Вы тратите мешок, но в целом ничего такого сложного не происходит. Другой метод, ну мало ли нет у вас кондитерского мешка, что делать? Куда бежать? Обычные пакеты, они слишком мягкие, они в руках деформируются. Вы берете любую железную ложку или лопатку. Лучше, если она ровная, пластмассовая неудобно. Берете небольшое количество крема. И обращаю ваше внимание, мы работаем как бы спинкой. Вот этой частью, спинкой. Но получается, если держать как ложку, то нижней частью. И аккуратно наносим крем. И здесь важный момент. Мы не сверху вниз его наносим, потому что мы тогда задерем бисквит, у нас он тогда вверх может замяться. А справа налево аккуратненько наносим крем справа налево. Следим, чтобы толщина крема была более-менее одинакова. Так как его неудобно наносить сверху вниз, да, у вас бисквит может деформироваться, то мы наносим его слоями. Сначала наносим нижний ярус, потом средний, потом верхний. Ну, как бы замазываем. Вот у меня сейчас только верхний получается. Дальше я смотрю, где у меня еще пробелы. Вы видите, да, что крем друг к другу не везде прилегает, и в этом месте абсолютно точно будет что-то, какие-то неровности. И эти неровности я могу вручную сейчас замазать. Также я рекомендую отойти, прокрутить перед собой торт и посмотреть, где еще есть у него места, куда я пожалела крема. Нашла. Вот. Также полностью закрываем вверх. Можете также делать это из мешка или также делать это спатулой. Тут важная задача, чтобы у нас с вами и угол тоже закрылся. То есть угол тоже должен закрыться. Дальше, не переживайте, что очень много крема получается. Во-первых, мы с вами приготовили один из самых вкуснейших кремов, шоколадный. Во-вторых, при выравнивании очень большая его часть снимется. Дальше мы приступаем к выравниванию этой массы. Для выравнивания мы используем или скребок, или спатулу с ровным окончанием, для того, чтобы можно было ставить ее спокойно на подставку. Скребок то же самое, чтобы его ставить можно было. Дальше. Вся методика выравнивания заключается в следующем. Вы представляете, что вы гончар, и это ваше произведение искусства. Вы будете крутить ваш тортик, ну или бегать вокруг него, или крутить не так удобно, и приставлять к нему, прикладывать к нему какую-то ровную поверхность. Так вот, если вы будете делать это ровно, я вам покажу, у вас тортик будет ровный. Если вы будете делать это под наклоном, то тортик получится у вас конусом. Если вы будете делать это под другим наклоном, то и тортик у вас получится вот, ну, как бы расширяющийся кверху. Следим за тем, какой угол у вас у вот этой детали.
Итак, дальше. Не прислоняемся слишком сильно, не надо полностью прижимать. По сути, мы работаем только последним сантиметром, только 1 сантиметром аккуратненько выглаживаем. Прислоняем и начинаем крутить. Мой нижний край прислонен железный, он стоит прямо на подставке, и от него, соответственно, я уже, опираясь, поднимаю вверх. Выравнивая, следите за наклоном шпателя. Старайтесь полностью, чтобы по всей высоте у вас выравнивался. Лишнее вы видите. Я счищаю аккуратненько, потому что если вы, я сейчас вам покажу, оторвались, у вас остался крем на железке на вашей, и заново начали движение, у вас будет складка вот такая. Итак, прислоняем аккуратненько, не отрываясь. Как только вы останавливаетесь, у вас будет небольшой такой залом. Когда вам кажется, что довольно ровно уже получилось, такое может быть в процессе, это нормально. Вам нужно отойти и посмотреть со стороны, все ли у вас правильно. Что я, например, вижу у себя. Мне абсолютно точно не хватает материала вот здесь. Видите, не захватывает у меня лопатка. Вот здесь не хватает абсолютно точно, ямка прям такая. И сюда вручную докладываем крема. Докладываем так, чтобы его было чуть больше, чем нужно. Потому что лишнее у нас с вами счистится. Здесь я хочу обратить ваше внимание на то, что внешний вид торта – это то, как вы будете выглядеть перед гостями, перед друзьями или в соцсетях. И поэтому я бы хотела, чтобы вы старались как можно лучше сделать каждое ваше изделие. Потому что, по сути, это ваше лицо, то, как вы выглядите. Старайтесь как можно лучше. И здесь выравнивание, сама форма торта, его геометрия, это, наверное, самое-самое главное. Потому что благодаря этому торт смотрится ровно, благодаря этому он смотрится аккуратно, благодаря ровной, хорошей поверхности он смотрится дорого. И если вы будете работать на заказ, то вы дороже сможете продавать ровные торты. Итак, выравниваем дальше. До победного конца. Крутим, крутим, гладим и гладим. Тут еще такой нюанс. Если у вас при выравнивании вы видите, что поверхность начинает как будто бы морщиться, вот так, как собираться, это значит, у вас сильно остыл крем на торте, вот, и он уже не может разгладиться, он как бы катышками такими собирается. Для этого вам надо подогреть вашу лопатку, вот, подогреть в горячей воде и горячим уже выравнивать. Тогда это спасет. Еще один из вариантов: поставить в холодильник, взять свежий крем, приготовить и выравнивать заново вторым слоем. Тоже как вариант подойдет. Еще знаете, что хочу сказать? Одна из ошибок, с которыми тоже я часто очень встречаюсь у своих учеников, это то, что лопатку люди ставят прям перпендикулярно. То есть такое ощущение, что они как корябают вот так вот этим острым торт. И тогда тоже очень сложно получить гладкую поверхность, потому что, по сути, ты ребром корябаешь. Ваша задача не ребром это делать, а гладкой поверхностью, как ножиком на масло на хлеб намазываем. Вот примерно так. Также, если вам тяжело вести, например, лопаткой, это значит слишком большая площадь соприкосновения. Ну вот я на этой показываю, на этой могу показывать. Слишком большая площадь соприкосновения. Тогда как бы вязнет такое ощущение. А ориентировочно площадь соприкосновения сантиметр. То есть вот совсем не сильно, но все-таки гладкой поверхностью, не ребром. Сейчас я буду равнять, ну пока не выровню, в общем, до самого победного конца. Так, ну смотрим.
хорошая геометрия, но у нас с вами не очень все хорошо сверху. Надо как-то с этим, ну, что-то сделать сверху, чтобы вы знали, что. Итак, у нас ровный бок и непонятная штука такая, верхняя поверхность такая непонятная. Нам надо с вами, самое главное, сформировать красивый вот этот угол, вот этот край торта верхний. Потому что, как бы там ни было, этот край всегда видно спереди, его всегда заметно. Также задний край, вот вы сейчас видите, он обычно при фотографии находится на контрастной поверхности, и тоже видно, если он неровный. И по сути, наш глаз все равно это видит, и по ровности вот этого конкретного угла мы судим о том, насколько ровный вообще торт, насколько он правильный, аккуратный, хорошо сделан. Вот. Для того, чтобы сделать его хорошо, этот конкретный угол, я рекомендую взять небольшую лопатку, даже вот эту, наверное, возьмем, и аккуратненько срезаем этот угол к центру самым-самым кончиком. Выглядит это таким образом. Врезаемся и аккуратненько срезаем к центру. Еще раз врезаемся и аккуратненько срезаем к центру. Обязательно счищаем лопатку. Так как мы верх будем с вами декорировать мы будем ягодами, то нам надо главное вот этот красивый круг, а центр нам все равно какой будет. Если же вам принципиально, чтобы верх был гладкий, тогда вы выравниваете полностью верх и опять потом доравниваете угол. Сейчас я покажу. Ну вот, например, угол более-менее уже ровный, есть еще над чем работать, но верх так себе. Поэтому можно что сделать? Доровнять верх. Видно, что в это время у нас с вами не очень хороший стал угол. Я бы подровняла еще боковую поверхность. И еще раз подровняла бы этот угол. И тут я вам хочу рассказать небольшой секрет. В том, что единовременно и за один раз ровную обмазку очень редко кто делает. Чаще всего она делается в несколько приемов. Итак, сейчас я думаю, что у вас уже нервы на пределе. И если вы в это время делаете вместе со мной торт, то вы, наверное, вот так уже делаете. Мы берем торт, ставим в холодильник примерно на 15-20 минут. Пьем чай, расслабляемся и по чуть-чуть схватившемуся крему повторяем все то же самое, но это будет делать уже в 1000 раз легче, потому что крем будет чуть более твердый. Итак, делаем паузу на 15-20 минут, ставим в холодильничек торт. Так, ну что, после холодильника мы с вами берем инструмент поменьше. Я пользуюсь обычным ножом, но работаю не острой его частью, а тупой частью, чтобы, не дай боже, что-то не зарезать. И аккуратненько дорабатываем торт до идеала. Что это значит? Это значит, лишние части, которые нам не нравятся, мы счищаем. И где не хватает, аккуратненько крема домазываем. Аккуратно, вдумчиво до идеального состояния. Ну вот примерно на таком я остановлюсь.
Я бы сказала, что бока выровнены где-то на 4, верх выровнен, вот сам верх где-то на 3, именно по поверхности. Она в дырочку, и я не буду сейчас с этим бороться. Если вам чисто эстетически это не нравится, сделайте гладкий. Это значит, поставили торт в холодильник, достали, еще раз зашлифовали, зашпаклевали все неровности. В нашем конкретном случае это не принципиально, потому что мы будем декорировать его еще ягодами. На что бы я еще обратила внимание? Что так как он у нас стоит на блестящей подставке, наша подставка из оргстекла, то эту подставку надо обязательно протереть перед тем, как приступать к финальному декору. Если у вас подставка белая, тарелка или поднос какого-то другого цвета, там крошки или остатки крема, обязательно сделайте это, потому что живьем этого никто не увидит. Честно скажу, когда вы поставите торт на стол, его разрежут, скажут: боже мой, какая красота, да ты волшебница, он имеет запах, он будет красивый на столе, никто не будет на это смотреть. Но все остальные десятки тысяч ваших подписчиков в Инстаграме, будущих клиентов, ваших друзей и не друзей посмотрят на эту фотографию ВКонтакте, в Инстаграме или в Одноклассниках и скажут: боже мой, что это? Потому что на фотографии каждая крупинка вылезает. Ну вот, примерно так, и готовимся к финальному декору. Это значит, мы несем сюда все, что мы планируем положить наверх торта. Мы сегодня будем работать со свежими ягодами, и я покажу, как с ними работать, как составлять композицию, как их обрабатывать и как сделать, чтобы ваш торт сохранялся дольше. Какие опасности вас ждут на пути к выравниванию и к ровному торту? Чтобы был ровный торт, он должен быть изначально ровный. Поэтому не занимайтесь самодеятельностью, не собирайте торт просто так блинчиками друг на друга. Обязательно собирайте торт в форму. Если у вас при этом ацетатная пленка или нет у вас при этом ацетатной пленки, уже не имеет значения. Форму, вот что главное. Дальше мы выравниваем торт, то есть мы его не выравниваем по сути, а обмазываем сверху достаточным количеством крема. Тут тоже не жмотесь. Лучше пусть крема у вас будет больше, и он останется. Его можно использовать и при декоре, можно использовать в каких-то других сладостях или в следующем торте. Чем вам не хватит крема какое-то количество, и у вас торт будет плохо выглядеть. При этом помним, что у нас вся обмазка состоит из 2 этапов. Это мы сначала должны крем положить сверху на торт, обмазать его, накрыть кремом как бы, и потом только мы должны уже выровнять, отшлифовать эту поверхность. Так вот, если у вас нет крема на торте, шлифовать вам нечего. Выравниваем принципиально железными инструментами. Ни в коем случае не пластмасса, вязнуть будет ровной поверхности вы все равно не добьетесь. Вот. И ни в коем случае не силикон, та же проблема, тоже будет вязнуть, и вы не добьетесь ровности. И, пожалуйста, помните, что торт мы оцениваем именно по выравниванию. Вот этому уделите как можно больше времени, потому что даже если у вас ровный торт, даже если вы одну ягодку на него положите, он будет шикарно смотреться. А если у вас торт кривой, сверху ягод набросано, или как еще рекомендуют, например, где-то какие-то, например, погрешности, туда тоже ягод набросать. И вот и у нас из этого и образуется торт, где внезапно в странных местах у нас появляется странный декор. Вот, пожалуйста, вот тренируйтесь, вам потом будет легко. Легко где-то примерно на 20 и больше торте. То есть где-то 20 тортов надо обмазать и прямо стараться по максимуму. Итак, приступаем к декору торта. Ищем в холодильнике или в магазине, чем же богат нынешний сезон. Наш сезон порадовал нас клубникой, голубикой, малиной. Я также нашла микромандаринки, они прям очень маленькие, физалис. Вот эта трава называется розмарин и гранат. Да, гранатом тоже можно декорировать торт. Итак, подготовка. Ягоды надо помыть, просушить, таким образом, чтобы они были полностью сухие. Для этого выкладываем их мокрыми на тарелку, на которой лежит бумажное полотенце, и также бумажным полотенцем промакиваем сверху. Вот. Из того, что не моют малину и ежевику, потому что это слишком мягкая ягода, она не переносит струю воды. Их не моют вообще, их осматривают каждую ягодку и
используют в таком виде. Мандарины моют, траву моют, физалис тоже моют. Итак, дальше мы с вами должны выбрать, как же будет выглядеть наша композиция на торте. Я за то, чтобы у нас на торте преобладал какой-то один цвет. Например, это может быть красный с дополнением другого красного и темного. Или это может быть красный с добавлением небольшого количества желтого. Тоже будет смотреться достаточно хорошо. Но чтобы не было равными частями, будет смотреться немножко винегретом. Вот. Или же можно брать, например, как основу желтый, да, и к желтому добавлять уже физалис, зелень и прямо совсем вот небольшое количество ягодок, каких-то вот светлых ягодок. Тогда будет композиция смотреться очень гармонично. Дальше по расположению на торте. Я делю все расположение на три большие группы. Это группа горка. И эта горка должна выглядеть горкой, не просто плоско выложенные ягоды, она должна быть выпуклая. Тогда смотрится много, богато и дорого. Это может быть полумесяц, полгорки, по сути, да, тоже должна быть выпуклые полгорки. Вот. И еще расположение есть венок. И венок тоже, это не просто плоско ягодки положены, это выпуклая такая, как сказать, колбаска из ягод на торте. Чтобы лучше держались ягоды, можно под них подкладывать небольшую подушечку из вкусного крема, чтобы была вот эта выпуклость не за счет даже ягод, а за счет крема, и уже на нее мы выкладываем ягоды. Дальше, для того, чтобы посмотреть, как это будет выглядеть на торте, я рекомендую тренироваться не на торте, а тренироваться просто на столе или на тарелке, выкладывая те вещи, которые вы хотите положить на торт. Дальше, что мы еще как используем? Малину целиком, клубнику мелкую целиком или режем ее пополам, но большую можно резать. Оставляете вы травку или не оставляете, смотрите каждый раз по травке. Если она выглядит свежей и сочной, можно ее оставлять. Если она уже потрепанная, то обрезаем, прямо не жалеем, обрезаем. Мандаринки вообще достаточно редко используются чаще кумкват. Это такие маленькие, как апельсинки скорее. Они тоже используются целиком, вот прямо так можно положить. Или разрезается, или чистится. Соответственно, попробуем сейчас разрезать, посмотрим, как в разрезе. В разрезе не всегда это выглядит красиво, потому что у цитрусовых бывает большое количество семечек внутри, и при разрезании грязновато смотрится. Сейчас попробуем, посмотрим. Ой, волшебно! Прямо солнышки, очень хорошо, выглядит очень хорошо. Можно использовать половинки легко. И целиком, и половинки. Вот. Дальше. Про физалис рассказываю, как используется физалис. Физалис, по правде, это такой цветок. И для того, чтобы он хорошо смотрелся на торте, мы вот эту внешнюю оболочку, лепестки засохшие, должны разделить на несколько секторов. Прямо разделить на лепестки, красиво разорвать. Отделить от ягодки. Ну, как отделить? Вниз опустить. И вот в таком виде, как цветочек именно, да, с ягодкой внутри, они используются. Вот. Дальше по поводу зелени. Традиционно в торты с ягодами добавляют все-таки немножко зеленого цвета, потому что мы, как бы зеленый цвет ассоциируем с природой, с чем-то естественным, красивым. И также для разбавления или для небольших деталек используют мяту, розмарин и тимьян. 3 всего лишь разновидности травы. Мяту чаще всего, но у мяты есть особенность, она очень быстро вянет, и поэтому ее надо прямо быстро положил, быстро отдал или быстро на стол, быстро съел. По сути, по использованию все. Осталась у нас с вами еще одна деталь, такая как гранат. И если вы делаете свои торты в зимний период или в поздний осенний, то гранат реально вас спасет. Как очистить гранат, чтобы он хорошо смотрелся? Первое, выбираем гранат сочный, плотный, без коричневых мягких таких элементов, потому что если будут коричневые мягкие элементы, скорее всего, там он уже испорчен. Но гранат — это всегда небольшая загадка, неизвестно, что там внутри. Мы его сначала надрезаем шкурку по выступающим граням ножом.
Надрезаем шкурку по выступающим граням. Сначала верхнюю часть. Да, по идее, она должна отделиться. Отлично. И дальше смотрим также по выступающим граням. И тут вот видно, что тут прям перемычка есть. Дорезаем до самого основания. Разрезаем только шкурку. Вот. И осторожно, он у вас от центра должен разойтись красивыми, видно, да, красивыми дольками. Видно вам? Берем каждую такую дольку, очищаем от пленки. Также можно подрезать ее того размера, которого вам нужна она на торте. Я бы также еще немножко подрезала края, чтобы не было видно корочку, ну, кожуру, чтобы не было видно кожуру. И вот такими детальками, как ягодами большими, она укладывается. Я вам покажу, как это будет смотреться. Чем выгоден гранат? Он недорогой. Одного граната вполне вам хватит на весь торт. Как большую деталь использовать. Вот. И он выглядит как россыпь каких-то драгоценных камней. Необыкновенно красиво выглядит. Для того, чтобы примерно понять, как это будет выглядеть, мы берем тарелку, любую, которая по размеру хотя бы примерно напоминает нам торт. И на ней репетируем, как мы хотим выложить наши ягоды. Обычно начинают с больших деталей. Сначала репетируем, например, красные детали. Это клубника, малина, гранат, и, может быть, у нас пойдет сюда же к красному хорошо голубика. Итак, самые большие здесь детали, по правде, гранат. Итак, мы берем гранат и выкладываем ровно по кругу, 5 деталей. Дальше, чтобы торт смотрелся более выпукло, я бы их, может быть, сделала даже горкой 3, например, 2 по краям, чтобы он был более выпуклый. Также мы не кладем вот так деталь, а как бы нашу ягоду, а стараемся придать ей какую-то вот пышность посередине. Ну, предположим, вот так, ну, начнем по краям просто. Дальше следующие по размеру у нас с вами клубника. Берем клубнику и выкладываем только не по одной ровно, а как бы кучками, по 2-3 штучки. Группируем ягоды, так они смотрятся более сочно, так их кажется больше. Группируем полянками, полянка ягод. Понятно, что на тарелке они у вас не будут лежать так же точно, как и на торте, потому что тарелка плоская, она не очень держит форму, но хотя бы ориентировочно вы будете понимать, хватает вам ягод. Как лучше их расположить? Вот если бы я располагала с гранатом, я бы располагала веночком. Мне так вот сейчас более логично кажется. Вот, смотрите, когда расположение у нас с вами больших деталей, то логично не в центр выкладывать ягодки, а выкладывать вдоль. Видите, так оно более смотрится красиво. Вот так оно лучше смотрится. Дальше мы добавляем, например, также кучками по 3 штучки, по 4 штучки. Добавляем кучками малину. И если бы я делала торт с украшением веночком, то, наверное, вот так бы я его и оставила. Вот так ориентировочно я бы его отдекорировала. Также что можно еще добавить? Можно добавить небольшое количество, например, голубики или большое количество голубики, да? Также кучками не по одной ягодке, а несколько. Это добавит еще, ну, как бы сочности такой. Хороший, сочный такой получается вид, но торт достаточно большой. Наш торт, кстати, меньше. Берем наше полотно, начинаем с клубники, которую кладем от центра, располагая в центре самую большую кучку. Самые большие ягоды. И дальше, продвигаясь,
выкладывая их более мелкими и мелкими ягодами. Я бы рекомендовала не ровным кругом выкладывать, а как бы лучами в какие-то стороны. Или 4, или 3 луча. Вот у меня 3 луча получается. Итак, смотрим. Видно, что ягоды, основная кучка у нас получилась в центре, и от нее как лучами расходятся другие ягодки. Вот, и к ним мы уже начинаем добавлять в промежуток другие кучки из других ягод. Вот я бы добавила малину и в промежутке уже добавила бы еще голубику. Вот. Тоже, пожалуйста, не по одной ягодке, по 2, по 3. Кучками они смотрятся лучше. Наш взгляд, как будто когда несколько ягод, воспринимает их как гроздь, и он тогда замечает, что они есть. Вот примерно так. Также при желании можно добавить небольшое количество желтых элементов. Помним, что какой-то цвет один должен все-таки превалировать, то есть его должно быть больше. Я бы добавила вот в эту композицию все-таки не физалис. Физалис придает такой осенний вид. Я бы его делала чисто физалис, мандаринки и розмарин, вот его бы делала. Сюда я бы добавила, может быть, прямо совсем парочку желтых солнышек. Ну, тоже под вопросом, надо смотреть. С красными ягодами понятно. И сейчас прорепетируем желтую композицию, осеннюю, как бы она смотрелась на торте. Итак, репетируем осеннюю композицию. Начинаем мы с больших деталей желтого цвета. Это мини-мандаринки. Если у вас есть другие желтые фрукты, ягоды, можно и их использовать. Их можно использовать прямо в кожуре для декора, это допустимо. Можно почистить, тогда они немножко хуже смотрятся, не так блестят. Смотрите по своему внутреннему чутью, что вам позволит, как вам хочется. Также выстраиваем композицию центральную из 3, например, штук. При этом, что они не плоско стоят, а горочкой по отношению друг к другу. Потом выстраиваем композицию из половинок. Я бы ставила половинки парами тоже. Одна лежит, одна стоит на ней. Тогда вот так. И дополняем физалисом и травкой. У травы отрываем то количество, которое нам необходимо. И аккуратно, ну, в данном случае пока кладем на тарелку, втыкаем в торт. Втыкаем или кладем. Тоже я бы не рекомендовала использовать по одной веточке. Я бы рекомендовала использовать 2 веточки или 3 вместе букетиком. И желательно, чтобы они были разной длины. Тогда они будут хорошо, гармонично смотреться. Также помним, что траву можно не только складывать плоско, также ее можно делать под углом, чтобы более объемно смотрелась ваша композиция. Для меня красиво выглядящий торт – это торт, который вызывает желание его съесть. Должно быть ощущение, что на этом торте много всего, много ягод, прямо гора навалена, гора горой. Они должны быть выпуклые, поэтому мы стараемся придать объем, не просто плоско выложить, а объемно. Ну вот я бы вот так оставила, сейчас покажу вам, как это выглядит сверху. Ну вот, мы порепетировали, теперь пора приступать к украшению самого тортика. Я надеюсь, вы определились с тем дизайном, который будете делать вы. Я буду делать дизайн желтенький, вот такой осенний. Достаем наш торт из холодильника и, наконец-то, приступаем к декору. Если вы чувствуете, что ваш торт достаточно сильно замерз и детальки не будут на нем держаться, то возьмите небольшое количество того же самого крема для того, чтобы детальки скреплять между собой. Итак, я выдавливаю небольшое количество прямо посередине и укладываю сюда центральную композицию из 3 мандаринок. Не забывайте крутить вокруг своей оси торт, чтобы он симметрично смотрелся со всех сторон. Дальше у меня идут парами половинки. Под них я тоже небольшое количество крема выдавлю. Так, и тут у нас сложности, они уже не влезают практически.
Вот половинка. И вот эта половинка не будет держаться, надо под нее небольшое количество крема. И вот тут декорируем. Проверяем, симметрично ли они смотрятся. Стараемся сделать таким образом, чтобы у нас не видно было стыков и швов, чтобы оно полностью все заполнялось. Вот. Дальше берем физалис и располагаем его тоже не симметрично, а ближе к одной какой-то стороне. Стараемся, чтобы у него максимально были открыты лепестки, так он лучше смотрится. Дальше берем наш розмарин. И я бы сделала полностью веночек по кругу. Вот я отсюда смотрю, мне будет очень красиво. Желательно, чтобы под одним углом зелень располагалась, чтобы было именно ощущение веночка, а не просто куста какого-то. Вот. Проверяем сбоку, чтобы он хорошо смотрелся, потому что я сейчас отслеживала вид сверху. Сверху он мне нравится. Также он должен хорошо смотреться сбоку. И если сбоку вас что-то не устраивает, вы декорируете это или дополнительной веточкой, или какими-то небольшими ягодками. Что еще можно добавить было бы? Например, светлая клубника. У меня есть здесь небольшое количество светлой клубники. Она тоже хорошо бы здесь смотрелась. Но большие ягодки целые довольно многовато. А вот, как ни странно, половинки выглядели бы хорошо. Дальше, соответственно, доделка торта происходит методом подбора. То есть вы берете какую-то, например, элемент, это может быть ягодка или трава, думаете, что он будет хорошо, прикладываете и смотрите. По сути, наша репетиция на тарелке – это тоже метод подбора. Вы подбираете детали из того, что есть, и визуально оцениваете результат. Да, нравится мне клубничка, красиво светлая смотрится. В данном случае задача не добавить много, а добавить то количество, которое реально будет хорошо смотреться. Вот мне нравится посерединке, как она лежит. Вот здесь у меня достаточно большая дырочка, я бы сюда положила. И при этом мы тогда смотрим, чтобы у нас ягоды не ровно вот так друг к другу лежали. Ну вот у меня они рядом, да. А чтобы одна чуть-чуть в бок тогда лежала, чтобы не было одинаковости. Вот. И я еще порезала на 4 части ягодку физалиса. И вот те маленькие штучки, дырочки, которые не совсем понятно, чем бы нам закрыть, можно закрыть долькой физалиса. Также я рекомендую, если вы используете живые ягоды на торте, использовать их разного размера, чтобы они были большие и маленькие, чуть-чуть разных цветов. Ну, то есть вот не только одного типа, а несколько разных типов. Вот сейчас я делаю, видите, прикладываю и смотрю, как мне кажется, будет хорошо смотреться. Лучшее, говорят, враг хорошего. Нужно вовремя остановиться. Ну что еще можно здесь сделать? Мне нравится внешний вид сверху. Мне прямо очень нравится. И мы проверяем еще сбоку, как этот торт будет смотреться, хорошо ли он смотрится сбоку. Моя личная позиция в том, что если мы делаем огромную гору, то мы должны также предусмотреть, что в русской традиции со стола должно аж падать, чтобы было огромное количество чего-то на столе, еды, питья, праздника. И поэтому, если вы поддерживаете такую традицию, то можно сделать еще следующее. Сымитировать, как будто бы одна ягодка или две упали вниз. Соответственно, я бы сделала, наверное, клубничку. И вот так вот сбоку.
сымитировать, как будто бы они упали вниз. Можно повторить больше, можно засыпать вниз по кругу, но моя позиция вот прям чуть-чуть, одна ягодка, мини такая деталька, как будто бы настолько много сверху, что аж сваливается вниз. Ну что, наш торт готов, я довольна результатом. Приятного аппетита, жду ваших тортов тоже. Ну что, наш урок закончен. Спасибо всем, кто досмотрел его до конца. И я надеюсь, что вы не просто приготовите этот торт, а все-таки пришлете мне его еще на проверку по ссылке ниже. Также хочу напомнить, что это всего лишь первый урок нашего большого курса по вкусной выпечке, где за 2 месяца вы научитесь делать более 20 различных десертов. Учиться у нас очень удобно. Наш курс идет онлайн, по интернету. Вы постоянно будете на связи, во-первых, с такими же ученицами, кто проходит этот курс, во-вторых, со мной, с преподавателем и, конечно же, с кураторами, которые постоянно и всегда будут с вами на связи. Каждый понедельник вы будете получать домашнее задание. Это видеоурок, похожий на тот, который вы посмотрели сейчас, где я очень подробно, шаг за шагом рассказываю процесс приготовления какого-то десерта. Ваша задача за следующие 7 дней повторить этот десерт дома и сдать домашнее задание. Домашнее задание мы принимаем в виде фотографий готового изделия и процесса его приготовления. Также можно задавать любые вопросы по приготовлению за 7 дней и после этого. Наш курс рассчитан на 2 месяца, но после окончания мы не закрываем доступ. Ваш доступ еще будет 365 дней. Еще год целый у вас будет доступ ко всем урокам, ко всем материалам. И у вас будет 365 дней еще поддержки. 365 дней мы будем еще отвечать вам на все любые ваши вопросы. Несмотря на то, что у меня практически каждый день идут мастер-классы, я считаю, что онлайн-образование – это образование будущего, потому что вы можете заниматься в любой точке мира, в любое абсолютно время. Можете пересматривать уроки неограниченное количество раз. По сути, ведь никакой преподаватель вживую вам 50 раз повторять одно и то же ночью не будет. Вы можете в спокойном режиме, как вам комфортно, выполнять домашние задания. Я считаю, что наш курс – это не только как смешивать муку с сахаром или взбивать белки. Наш курс, он и о том, как становиться счастливее самому, как делать счастливее своих детей, родственников, свою семью, как становиться счастливее и делать мир счастливее, занимаясь любимым делом. Новая группа стартует каждые 2-3 недели. Вы можете записаться и забронировать место в любой группе, даже которая стартует через полгода. Сейчас стоимость курса 7600, но вы помните, что я обещала вам небольшой бонус для тех, кто дослушает это видео до конца. Итак, бонус ваш – это скидка 1000 рублей и дополнительно еще 8 полноценных десертов. Чтобы получить бонус и записаться, переходите по ссылке ниже. Спасибо еще раз и до встречи на курсах.